Классные комнаты в учреждениях Змеевского района по-прежнему пустуют, незапланированные каникулы продолжены. В Змеевской общеобразовательной школе номер два учителя готовы к приему детей, температурный режим в норме 19 градусов. Все ждут решения специальной комиссии, которая создана при Змеевской районе Государственной администрации, члены которой тщательно следят за температурным режимом на улице. Как сообщила начальник отдела образования и науки Змеевского района Вера Шаповалова, учебный процесс в школах района, по-видимому, не будет начат в ближайшие дни. Информация синоптиков неутешительна. 8 и 9 февраля прогнозируются морозы ночью до 28 градусов, днем до 23. В Змейской общеобразовательной школе номер 2 все готово к возобновлению учебного процесса. В чистых красивых классах школы тепло, температура не опускается ниже 18-19 градусов. Одну из проблем, которая не решалась многие десятилетия внутришкольные туалеты администрации школы удалось двинуть с мертвой точки. Теперь вот такая туалетная комната расположилась на первом этаже, достраивается и на остальных. Как отмечает директор школы Евгений Двигун, решение этого вопроса особенно актуально в такие трескучие морозы. Ведь здоровье детей это главное. Зараз происходит темчасовая прозупинка начально-выховному процесса, Але Но... Школа працює, всі вчителі, технічні працівники виконують іншу роботу, не пов'язану з навчально-виховним процесом. Тобто, зараз готують домашні завдання, які будуть роздані нашим учням, для самостійного працювання та повторення вивчення матеріалу з використанням в тому числі і дистанційних форм навчання: це надання консультацій в телефонному режимі, надання консультацій засобами інтернету. Учителя школи працюють в своїх класних кімнатах, готовлять дідактичні матеріали, осваю методичку літературу, коректують робочі плани. зараз ми працюємо з документацією, підвищуємо свій методичний рівень, працюємо над документами, які поступили ось недавно накази, листи про закінчення навчального року. підвищуємо свій методичний рівень догонять упущенные знания из-за незапланированных каникул. администрация школи планирует за счет интенсификации учебного процесса. Відставання від навчальних програм ми будемо ліквідовувати за, за рахунок інтенсифікації навчально-виховного процесу, тобто ущільнення навчальних програм. В Кожній програмі є резервні години, які будуть використані для того, щоб ущільнити навчальну програму, і всі учні опанують навчальну програму згідно. Как отмечает учитель начальных классов Гилета Оксана Анатольевна, организовать детей после таких перерывов в учебе не составит большого труда. Опыт, педпрактики всегда поможет быстро настроить детей на учебный процесс. Ну, звичайно, дети приходят трешечки расслабленные, но... але Всегда есть безліч приемов, безліч методов, чтобы организовать правильно детей и швидко включить их в необходимую работу. 20 февраля в міської общеобразовательной школе номер 2 запланированы первые подготовительные занятия для будущих первоклассников. По словам директора школы Евгения Двигуна, график занятий изменяться не будет, и школа с радостью примет своих будущих учащихся. 20 сентября проходили загальношкільні батьківські збори сборы для батьків майбутніх першокласників. Де ми визначилися, що навчальні заняття будуть в цьому, підготовчі навчальні заняття в цьому році будуть проводитися в три етапи. І незважаючи на погодні умови, перше заняття відбудуться 20 лютого, потім 28 травня і далі 20 серпня. Тому запрошуємо всіх батьків та майбутніх наших першокласників до підготовчих занять. Когда начнутся занятия в школах Змейского района, будет решать специальная комиссия, которая создана при Змейской районной администрации. Все зависит от небесной канцелярии. До 14 февраля морозы будут удерживаться и только с 15 ожидается небольшое ослабление холодов. Такому прогнозу школьники только рады. Лишний раз отдохнуть от учебы никто не против. Хотя и дома можно самостоятельно грызть гранит науки. Как довольны каникулами или все-таки хочется сейчас в школу уже пойти? Довольно. А скажите, а чем вы занимаетесь? Гуляете? Да. Школу вам хочется идти уже Нет, не очень. А знаете, когда начнется учебный процесс? Mm -mm. Нет? Нет. А как вы узнаете, вот идти вам сегодня в школу или нет? А нам одноклассники звонят. И классный руководитель? Да. Да. Понятно, ну какие-то как-то догоняете дома, что-то занимаетесь или... Да, да, читаем параграфы, учимся.